у нас тут сидит? Покушал, да? Сейчас спать будем? Время у нас 12 ровно. Нам пора уже. Обеденный у нас должен быть сон. Поэтому мы сейчас будем спать. Да? О. Снеговик из стаканчиков. И камин. Всем привет! У нас сейчас уже 9 часов вечера. И мы ждем снова гостей. К нам приедет Юля, которая была 2 дня, по-моему, 2 дня назад или 3 дня назад. Она приедет с мужем вместе. Не знаю, может там кто-то еще приедет. Может быть, они, скорее всего, вдвоем, не знаю, наверное. Вот, так что ждем их звонка и ждем их в гости. Вова режет мясо. Я тебя не снимаю. Ты боишься, что я тебя снимаю? Почему? А если я тебя сниму? Егор у нас спит, Вова его уложил. Мы сегодня его искупали. Мы долго не купали, потому что у нас болел. Один раз мы искупали, и у него температура поднялась, я чуть не стала рисковать. И вот сегодня уже ему намного лучше. Он у нас покупался и сразу уснул. Покушал и уснул. Вот такие вот дела. А мы еще вместе с ним гулять ходили. Ну как гулять, до магазина. Маленько тоже поспал, пока мы гуляли. Вот, ладно, так что будем ждать Юльку. По-любому она будет смотреть мой влог. Так что, скорее всего, Юля, ты даже себя увидишь во влоге. Я попробую заснять. Девчонки, еще хотела что показать. Вот, помните, я во влоге говорила, что начала пользоваться этим заново кремом. Что он у меня тут маленько грязный. Ну-ка, давай фокусируйся. Короче, он не хочет фокусироваться. Давайте я вот так сделаю. Вот, этот крем я покупала уже давно, как я сказала, где-то 2 года назад, называется Neutrogena. Он там, вот этого флакончика, считайте, смотрите, он очень маленький, вот как сравнить-то, вот, его надолго хватает, потому что у него такая основа прикольная, тут, видимо, ценник был грязный, вот, и я им сейчас только начала пользоваться, вообще крутой, особенно зимой. Вот, поэтому я им сейчас начала. У меня уже, прикиньте, закончился. Но на самом деле вот такой пленочкой покрывается, и эта пленка не мешает. Она прям, не знаю, классно. Вот я сейчас намазала, как вообще увлажнено. Кстати, сейчас позвонили, значит, девчонки. Ну как, мы думали, придет только Юлька и ее муж. А там еще Ксюшка придет, и я не удивлюсь, если еще Янка. Пришли. Это эффект, я так и думала. Да, она не стесняется. Привет. Здорово. Привет. Привет. О, да. Больше всего нравится. Все остальное, Кто тут лежит?
кто-то лежал прямо, и уже скоро будет голова вот здесь, да? Вот тут голова скоро будет. Будь. Та-дам! Подарочек. Так, сейчас. Блин, опять я, наверное, меня там не видно мой, да? Сейчас заезжали в аптеку, там, где я работала. Вот, нам Марина Петровна позвонила, ну, это заведующая, сказала, нужно приехать Егору за подарком. Она сказала, Егор, наверное, конфеты уже ест, но он еще их не ест. Кстати, еще на следующий год мы подарок получим, получается. Да? Или нет? Да? Или на все время, пока 18 лет не исполнится. Вот, так что конфеты будет мамка с папкой лопать. Потому что Егор еще не ест, естественно. Вот, что еще? Заезжали мы сейчас в этот офис НЛ. У меня заказали, одну коробочку. Девчонка заказала, она вот, это вот для похудения, которая. Так что сегодня вечером ей отвезем. Это наш первый открыватель, это наш первый покупатель. Вот такие вот дела. Чем? Мы сейчас едем за смесью, да? Или куда? А? Че молчишь-то? В магазин надо, у нас батона нет. Чай пить не с чем. Вот. Егор тут. Егор спал, но пока в аптеку ходил, он проснулся. Вот такие вот дела.